Где это я? Разве я не был в этой одежде? Похоже, это символ какого-то особого статуса. Поздравляем, хозяин, вы совершили перерождение и пробудили систему «Смерть и возврат». Как только хозяин выполнит следующие условия, он получит награду. 1. Хозяин должен умереть в древнем ином мире. 2. Смерть должна быть вызвана другим лицом. Самоубийство или смерть от старости недействительны. 3. Чем выше репутация в момент смерти, тем щедрее награда за возвращение. Предварительный просмотр наград. Наличные 10 миллиардов. Монета воскрешения. Тело бессмертия. Бессмертие. Всего одна смерть, и я получу награду. Это не перерождение, а шоп-тур какой-то. Давайте, покажите, на что вы способны. Ваше Величество, северные варвары у ворот, военные расходы в дефиците. Я предлагаю с сегодняшнего дня увеличить налоги для жителей столицы на 30%, а жалование чиновников сократить вдвое, чтобы пополнить военную казну. Канцлер. Народ уже голодает. Если снова увеличить налоги, боюсь. Ваше Величество учит старого слугу, как ему поступать. Если не будет денег и провизии, варвары вторгнутся, и сможете ли вы удержать этот трон? Вы можете спросить, есть ли у кого-нибудь из чиновников при дворе возражения против этого. Возражающие могут смело выйти вперед и поспорить со старым слугой. Идеальный момент. Если я сейчас выступлю против него, он точно прибегнет к крайним мерам. Моя цель будет достигнута. Я против. Кто ты такой? Я, императорский цензор Су Чинге. Вэй Уцзи, ты, старый негодяй, слишком сильно обманываешь императрицу. Ты думаешь, что народ – это ягнята, которых можно резать по своему усмотрению. Ошибаешься. Правитель – это лодка. А народ – вода. Вода может нести лодку, а может и опрокинуть ее. Если ты сегодня повысишь налоги. Завтра будет народное восстание. Тогда, даже если у тебя будет миллионная армия, ты не сможешь остановить людскую молву и безбрежное море народной войны. Вода может нести лодку, а может и опрокинуть ее. Какое поразительное прозрение. Этот человек думает о благе всей страны. Наглец. Как смеешь ты сеять смуту в главном зале? Стража. Вот оно. Казнь через 1000 порезов или обезглавливание. Пожалуйста, быстрее. Сегодня ты убьешь одного меня, но будут тысячи и тысячи таких, как я. Действуй же. Не сомневайся. Я вижу, что у тебя лицо потемнело от гнева. Если ты не убьешь меня сегодня, то обязательно пожалеешь. Хорошо, хорошо сказано. Вода может нести лодку. Су Чинге, ты думаешь, я убью тебя, чтобы прославить твою верность? Да нет же, канцлер, вы же злодей. Как злодей может не убивать верного слугу? Это не соответствует вашему образу. Подумайте еще раз. Мне не больно. Передайте мой приказ. Су Чанги смело и прямо высказывал свои советы. Его сердце достойно похвалы. Наградить. Ваше Величество, этот человек – талант. Почему бы не отправить его работать в Далисы? Разрешаю. За делами Далисы стоят бесчисленные интриги. Если Су Чинге возьмется за расследование, он неминуемо погибнет. Но, по крайней мере, это позволит ему выжить сегодня. Мне не нужна эта награда. Это совсем не то, что я хотел. Вы вообще понимаете, что я имею в виду? Ваше Величество, этот человек слишком высокомерен. Все чиновники при дворе лишь занимают свои места, ничего не делая. Только он осмеливается открыто выражать свои мысли. Прикажите теневой страже тайно защищать Су Чинге. Почему мне так холодно в спину? Ша Цин Су, это дело нельзя трогать. Когда эта женщина умерла, она была одета в красное, ее голова была отрублена, и ее обида была чрезвычайно сильна. Предыдущий чиновник, расследовавший это дело, сошел с ума, вернувшись домой. Прогнозируемая смертность при расследовании дела о женщине в красном – 90%. На 90 надежно. Эй. Что-то не так. Господин, что не так? Может быть, какая-то злая сила проявилась. Смотрите, трупные пятна темно-фиолетовые отложились на спине и ягодицах, что указывает на то, что умершая долгое время находилась в положении лежа на спине после смерти. Но в деле сказано, что тело было найдено на берегу реки, лежащим лицом вниз на отмеле. Это означает, что отмель не является первым местом преступления, и жертва была убита. Господин. Это дело нельзя расследовать дальше. Раз ее убили, то это еще проще. Кто убил? Я пойду и лично спровоцирую его, пусть он убьет и меня, чтобы замести следы.
Что это за лепестки? Докладываю, господин, это пурпурная магнолия, очень редкая и дорогая. В столице такие цветы есть только в заднем саду министра ритуалов, господина Вана. Чиновник второго ранга. Обнаружена высокоопасная цель, министр церемоний Ван Ань, обладающий огромной властью, содержит 800 частных солдат. Личные солдаты. Отлично, просто замечательно. Пойду и подставлюсь. Господин, что вы собираетесь делать? Это же резиденция министра, мы попадем под смертную казнь, если свяжемся с ним. Я и хочу смертной казни. Вперед, собирайте людей и отправляйтесь в резиденцию министра. Разгромите ее. Господин. Нельзя громить. Бесполезные. Слушайте, кто там внутри. Я Су Чинге, Шацин Далисы. Убийца внутри, выходи и прими смерть. Су Чинге, как ты смеешь вторгаться в мою резиденцию ночью? Твой сын убил человека и бросил тело на отмеле. Ты, старый покровитель преступников. Если смелый, прикажи своим людям зарубить меня прямо сейчас. Наглый мальчишка, несешь чушь. Раз ты так упрям, старик исполнит твое желание. Схватить его и строго наказать. Прощай, великая Цань. Если я просто уйду, разве это не будет слишком легко для этого ублюдка? Ладно. Сначала разберусь с младшим, а старший сам придет мстить. Постойте, господин Ван. В ту ночь она была в красном свадебном наряде и шла к вам, верно? Она была беременна и хотела, чтобы вы взяли ее в наложницы, так? Ты. Откуда вы знаете? Вы поссорились, вы толкнули ее, и она ударилась о декоративную скалу. Когда ее кровь брызнула вам на лицо. Она ведь была еще теплой. Хватит. Я не специально. Это она меня вынудила. Это она меня вынудила. Ты так быстро признался. Ты же, черт возьми, злодей-мажор. Ты должен был высокомерно приказать своим людям зарубить меня. Ты тенор, господин Су. Этого негодяя я оставляю на ваше усмотрение. А ну прочь. Пошли. Господин, как ни крути, я вторгся в вашу резиденцию. Это тоже смертный грех. Ну же, продолжайте приказывать убить меня ради вашей чести. Господин Су в одиночку, перед резиденцией министра ритуалов, не дрогнув перед 50 вооруженными слугами, всего парой слов сломил психологическую защиту убийцы, заставив министра ритуалов признать поражение на месте. Теперь весь столичный город называет господина Су справедливым, говоря, что он обладает способностью к ясновидению и раскрытию дел. Нет никаких призраков и богов. Это он проницателен и обладает бесстрашным чувством справедливости. Су Чинге, что именно ты хочешь доказать мне? Доказать, что великую Цань еще можно спасти. Наградить его мягкой броней, присланной с западного края. Возьмите, подложите под ножку стола. Мне не нужна защита. В Далисы невозможно оставаться. У здешних людей слишком слабая психика. Нет, мне нужно сменить тактику. Раз уже не боятся меня, когда я говорю разумно, то я пойду и разозлю тех, кто не слушает разум. Небеса не спаслали бедствия на великую Цань. Я, смиренный даос, сегодня же лично спущусь в кипящее масло, чтобы смыть грехи с народа. Обе руки совершенно невредимы. И это все. В моем мире это задачка уровня средней школы. Господин, давайте вернемся. Этот наставник действительно обладает магией. Это же кипящее масло. К черту магию. Если я сейчас выскочу и разоблачу его, осквернив их божество, эти люди точно разорвут меня на куски. Постойте. Демонический даос, хватит обманывать людей. Убейте этого безумца, осквернившего божество. Су Чинге, я, смиренный даос, получил мандат небес. Мандат небес. Твой котел с маслом фальшивый. Посмеешь ли ты позволить мне попробовать? Неужели этот парень все понял? Нет, нельзя показывать слабость. Земляки, если я спущусь в котел с маслом и со мной ничего не случится, это докажет, что он обманщик.
Если же со мной произойдет хоть что-то неладное, прошу вас, не стесняйтесь, снесите эту платформу и забросайте меня, осквернителя, камнями до смерти. Ну же, обманщик. Я тебя разоблачил, давай, проткни меня своим персиковым мечом. Смотри, как мой истинный огонь самадхи сожжет тебя, демона. Подождите, если государственный наставник убьет меня как демона, это будет считаться выполненным заданием. Система говорит, что нужно учитывать очки репутации. Молодой господин, осторожнее, скорее снимайте одежду. Господина Су сейчас сожгут. Перекрыть кислород. Это всего лишь фосфорный порошок, а они называют это истинным огнем самадхи. Государственный наставник, вам что, химию в средней школе физрук преподавал? Кипящее масло ему не повредит. И призрачный огонь его боится. Он сказал, что это фосфорный порошок, но это же явно божественное искусство. Господин Су, истинный бог. Это даос, самозванец. Он посмел нас обмануть. Господин Су – истинный бог. Этот даос, самозванец. Он посмел нас обмануть. Убить этого демонического даоса. Верните деньги. Не подходите. Господин Су, спасите меня. Защитить Су бога. Не дайте грязной крови попасть на господина Су. Не останавливайте меня, дайте пройти. Я тоже хочу туда. Защитит господина Су. Схватит государственного наставника, который сеял ложные слухи. Эти древние люди слишком уж пылкие. И как мне теперь выкручиваться? Так Су Ченге разоблачил государственного наставника на площади Джуцуэ. Теперь все горожане считают его божеством. Ваше Величество только что издала указ о назначении Су Ченге младшим наставником наследного принца. Канцлер, так что мы его убьем. Убить. Сейчас убить его, значит убить народную поддержку. Возвысьте его, пусть он продолжает свои дела. Посмотрим, сколько еще сюрпризов он принесет. Новое задание разблокировано обучение наследного принца. Если наследный принц испортится или из-за вашего обучения страна придет в упадок, вы будете казнены королевской семьей. А, это я умею. Сегодня на первом уроке мы не будем изучать четверокнижие и пятикнижие. Мы изучим производство и применение пороха. Ну-ка, кто хочет взорвать дыру в императорском дворце? Учитель, я хочу. Ваше Высочество, бросьте свои луньюй. Разве эта штука спасет великую Цань? Нет. Сегодня учитель научит вас истине. Это называется искусством. Учитель, а можно есть эту желтую, черную и белую пудру, смешанную вместе? Нет, эта штука отправит вас к праотцам. Стоит этим сорванцам поиграть с порохом во дворце и поджечь здание. Даже если я просто учил. Меня могут вытащить и казнить за подстрекательство наследного принца к игре с огнем. Запомните формулу. Селитра, сера, уголь, немного сахара, и вот вам царь-бомба. Учитель, так давайте попробуем прямо сейчас. Пробовать, обязательно пробовать. Место выбираем в императорском саду, ближайшем к императорскому кабинету. Чем громче взрыв, тем спокойнее будет мой уход. Ваше Высочество, не забудьте оставить фитиль подлиннее. Учитель, отойдите подальше, так близко кажется опасно. Чего бояться? Учитель хочет вблизи наблюдать за рождением искусства. 3, 2, 1. Забери меня домой. Кхе-кхе, почему я даже от этого не могу умереть? Охраняйте это место, оцепите территорию. Господин, пощадите. Это было так весело. Все это дело твоих рук. Да.
Это дьявольское искусство, несущее беду стране и народу. Скорее убейте меня, чтобы восстановить справедливость. Быстрее. Будь то казнь 9 поколений или линчи, ваш покорный слуга все примет. Не тяните, просто действуйте. Если использовать это на поле боя, как варвары смогут противостоять этому своей плотью и кровью? Это называется черный порох. Нет, вы не на том сосредоточились. Я взорвал императорский сад. Искусственные горы давно обветшали и бесполезны. Младший наставник Су продемонстрировал божественное оружие ради Великой Цань. В чем его вина? Назначить Су Чингэ адмиралом лагеря божественных машин, полностью ответственным за производство этого грома, сотрясающего небеса. Военное и строительное ведомства должны оказывать всестороннюю поддержку. Господин Су, я не ошибся в вас. У вас не только талант к управлению страной, но и искусство обеспечения мира. Я просто хотел быть террористом. Как я стал министром обороны? Ты все время просишь смерти, но твои действия лишь продлевают жизнь Великой Цань. Ты посланник небес или просто хочешь привлечь мое внимание? Ваше Величество, сегодня слышали, как господин Су в лагере божественных машин кричал, что ради вас создаст самый мощный фейерверк. Чтобы исполнить желание, я создам самое грандиозное пиротехническое шоу, которое унесет меня прочь. Он действительно постарался. Передайте приказ, чтобы через несколько дней на дворцовом банкете в честь праздника середины осени все устроил министр Су. Посмотрим, какой сюрприз он мне устроит. Посмотрите, какая мрачная и зловещая атмосфера. Увидев такую похоронную обстановку, Ваше Величество наверняка тут же прикажет дать мне чашу с ядом. Ваше Величество прибыло. Су Чингэ что, проклинает Великую Цань? Отличный шанс подать на него жалобу. Ваше Величество, в день праздника середины осени Су Чингэ развесил белые фонари. Это величайшее неуважение. Да, именно неуважение. Ваше Величество. Я просто считаю, что Великой Цань скоро конец. Подождите. Белые фонари, как иней, отражают лунный свет. Министр Су, вы возвращаетесь к истокам, выражая чувства через пейзаж. По сравнению с этой вульгарной пестротой, этот сад, залитый чистым сиянием, действительно обладает холодной, сказочной атмосферой дворца широкой луны. Министр Су, вы тоскуете по родине. Да-да-да, я хочу вернуться домой, я сыт по горло. Вы, старики, только и делаете, что стонете без причины. Сегодня я покажу вам, что такое отчаяние. Наглец, что ты понимаешь в поэзии? Слушайте внимательно. Это стихотворение, предсмертная записка, написанная небесам. Когда же появилась яркая луна? С вином обращаюсь к синим небесам. Не знаю, что за год сегодня в небесных чертогах. Я хотел бы унестись на ветру, но боюсь, что в нефритовых дворцах и теремах слишком холодно на высоте. Не должно быть сожалений. Почему же луна всегда кругла в час расставания? У людей бывают радости и печали, расставания и встречи. У луны бывают затмения и полнолуния, это всегда было так. Пусть люди живут долго, и пусть мы разделим красоту луны за тысячи лет. Разрушьте все. Я устал. Пусть люди живут долго. Какое величие духа! Ваше Величество, смотрите. Это огни тысяч домов, это предзнаменование процветающей эпохи. Передайте указ. Опубликовать водяную мелодию по всей стране. Су Чингэ. Даровать ему табличку «Первый талант Великого Цань». Эх, после праздника середины осени я вдруг стал народным кумиром.
Но почему же я все дальше и дальше от смерти? Обнаружен член делегации варваров с уровнем опасности С. Варвары те, что убивают, не моргнув глазом. Отлично. Эй, дикар. Обижать слабых средь бела дня – это не по-мужски. Если есть смелость, иди на меня. Ты смеешь провоцировать мою охрану. Они одним ударом превратят тебя в фарш. Давай, бей. Не ударишь, трус. Бей прямо в лицо. Забавно. Бату, сломай его. Эх, я просто хотел сжаться в комок и прикрыть голову, а меня уже повалило. Каждый удар на убийство. Какой жестокий красавчик. Как тебя зовут? Меня зовут Сучинге из Великой Цань, и я не меняю имени. Хочешь отомстить? Приходи сегодня ночью в резиденцию Су и убей меня. Дверь не запру. Тот самый парень, что взорвал императорский сад и написал водяную мелодию. Хорошо, ты привлек мое внимание. Сегодня ночью я приду. Великий император Цань, мой отец Хан сказал, либо уступите 16 областей Яньюнь, либо выплатите контрибуции в 10 миллионов лянов серебра, иначе 300 тысяч железных всадников сравняют столицу с землей. Но если вы отдадите мне этого человека, чтобы он стал моим рабом в степи, я могу скинуть 1 000 000 лян. Невозможно. Великая Цань не отдаст ни пяди земли. А господин Су, тем более, бесценен. Раз мы не можем договориться, Тогда устроим состязание в выпивке. первый раунд. Если проиграет, он будет моим. Раз уж пить, так пить что-то покрепче. Это называется «свали осла». Рискнешь? Что за сила может быть в этом прозрачном вине, как вода? Выпьем. Это яд. Уровень симпатии принцессы варваров стремительно растет. Она хочет забрать тебя в качестве мужа. Что за черт? Первый раунд. Вам просто повезло. Второй раунд — математика. Это задача из небесной книги, которую мой народ получил с западных земель. Название: «Куры и кролики в одной клетке», ультимативная версия. Если сможете решить, я признаю поражение. В одной клетке сидят куры и кролики. Всего 35 голов и 94 лапы. Сколько кур и сколько кроликов? И это все. Задача для 2 класса начальной школы. Я не должен ответить правильно, я должен дать неправильный ответ. Погодите, а если я решу это какой-то непонятной им каракулей, а потом нагло заявлю, что это правильный ответ, меня не посчитают сумасшедшим и не отрубят голову. Куры — это x, кролики — это y. X плюс y равно 35. 2x плюс 4y равно 94. Получаем x равно 23, y равно 12. Держите, вот ответ. Если не понимаете, значит вы необразованные. Это. Что это за письмена? 23 умножить на 2 плюс 12 умножить на 4. Ровно 94. Он прав. Он использовал эти невиданные ранее божественные символы. И мгновенно решил столетнюю задачу западных земель. Господин Су, настоящий бог. Это небесный расчет. Я проиграл. Нет, этот X — это же крестик. Это означает неправильно. Третий раунд. Мы решим силой. Железная пагода. Такое давление. Он одним своим задом может меня насмерть задавить. Мой дорогой Су, в этом раунде не стоит себя перенапрягать. Я пошлю командира императорской гвардии вместо тебя. Ради достоинства Великой Цань я сам пойду. Эй, здоровяк. Давай, убей меня. Не стесняйся. Ты не используешь оружие. Оружие. У меня есть вот это. Вероятность разрыва ствола 50%, точность ужасная, отдача может раздробить плечо. Стрелять в железные пагоды, если ствол не разорвется, то тяжелую броню точно не пробьет, разозлю их и меня убьют. Если эта сила выйдет из-под контроля, возможно, все закончится. Действительно, одним выстрелом 2 зайцев. Взорвись, детка. Тройная доза пороха, на этот раз я точно умру, да? Ах, как больно. Кость сломана. Отлично.
Какое ужасное скрытое оружие. Какой ужасающий расчет. Намеренно отлететь назад, чтобы избежать таранного удара железных пагод. Выстрел, который казался промахом, на самом деле был точной атакой на единственное слабое место, рассчитанной по углу рикошета. Этот человек ужасающе силен. Почему ствол не разорвался? Кто проводил контроль качества в Министерстве работ? Можно быть немного серьезнее. Я буду жаловаться. Я не убью тебя, я заберу тебя с собой. Император Великий Цань тебя недостоин. Поехали со мной в степь. Я сделаю тебя регентом, и мы вместе завоюем мир. В степи высокая смертность. В степи суровые условия. Зимой люди замерзают насмерть. И там волки. Племена постоянно режут друг друга. Но ничего. Договорились. Уходим сегодня же. Ты так просто согласился. Хватит болтать. Быстрее похищай меня. Лучше подними побольше шума. Пусть императрица думает, что я предал страну. А потом пусть она бросит все силы на погоню за мной. И пусть погоня застрелит меня. На помощь. Меня похитили. Нет. Прощай, Великая Цань. Я увольняюсь. Приказ канцлера. Если Сучингэ совершит измену, казнить без пощады. Да, вот это чувство. Прямо мурашки по коже. Кто? Кому это так не имется? Держись крепче. Ваше Величество, Сучингэ сбежал. Прикажите преследовать и убить его. Сбежал. Разве вы не видите, что его похитили? Я слышал, как он крикнул: «Я увольняюсь». Это он усыплял бдительность врага. Он бросается в логово тигра. Он хочет проникнуть в степь и изнутри развалить варваров. Ваше Величество, ваш фильтр не слишком ли толстый? О чем задумался? По дому скучаешь? Я думаю, когда же мы встретим волчью стаю. Не волнуйся. Пока я здесь, волки не посмеют приблизиться. Кто? Выходи. Это ты, тот убийца, который взял деньги, чтобы убить меня. Наконец-то ты меня догнал. Не доплатили. Твоя голова нужна. Отлично. Быстрее, Ашина, не двигайся, пусть он рубит. Прими смерть. Кто хочет тронуть моего мужчину, сначала спросите мой клинок. Стоп. Можно уважать главного героя. Я главный герой, и я имею право решать свою судьбу. Давай договоримся, ты отрубишь мне голову и отправишь ее курьером обратно в столицу. Я хочу, чтобы этот Вэй Уцзи увидел ее и порадовался. Хочешь использовать свою голову, чтобы пробудить совесть канцлера Вэя? Раз так, я не могу этого сделать. Ты больной, что ли? Ты же убийца. Система, я что, купил подделку? Хозяин, перед перемещением вы выпили слишком много высокотехнологичного молочного чая. Ваша устойчивость к ядам увеличилась на 10, и вы только что съели детоксицирующую солодку, что вызвало нейтрализующую реакцию. Нет. Мне нужно что-то посильнее. Не ешь это. Это прародитель гриба Цзиньшоуцин, призрак, пугающий демонов. Нам нужно его остановить. Нет. Действия господина Су непредсказуемы. Возможно, он практикует внутреннюю силу. Ого, сколько маленьких человечков. Они строят высокоскоростную железную дорогу. Принцесса, смотри. Это золотой дракон, рассекающий небо. Быстрее. Я хочу последовать за ним. Он что-то бормочет. Это, должно быть, заклинание для общения с небесами и землей. На границе Великой Цани и степей часто бывает эта чума, от нее нет лекарства. Давай объедем. Земляки, я иду. Дайте мне вдохнуть ваш воздух. Господин Су, это чума. Я знаю. Если не я спущусь в ад, то кто? Дедушка, вы сильно кашляете, покашляйте мне прямо в рот. Хозяин был привит от оспы в современном мире. В его теле есть пожизненные антитела. Иммунитет успешно сработал. Та прививка, которую мне сделали в детстве, была от оспы. Разве она не от ветрянки? Раз уж я не могу умереть, то просто выпишу этим крестьянам какой-нибудь случайный рецепт. Когда они поймут, что это бесполезно, они наверняка захотят убить меня, этого шарлатана.
Вы хотите жить? Да. Хорошо. Соскребите гной с той больной коровы и намажьте им свои раны. Хе-хе, клин клином вышибают, и я все еще не умер. Господин Су, вы живой бодхисаттва. Это божественное коровье искусство действительно изгнало бога чума. Спасибо, божественный доктор Су, за спасение наших жизней. Почему? Это же была нечистота. Хозяин привил им коровью оспу, которая вырабатывает антитела против натуральной оспы. Вы их спасли. И ради обороны Великой Цань, верно. Это пограничный город. Если все здесь умрут, моя армия сможет пройти беспрепятственно. Верно. Я здесь, чтобы помешать вам. Раз уж я испортил вам планы, почему бы вам не покончить со мной поскорее? Теперь ты кажешься мне еще интереснее. Взрослый Су Чинге, рискуя собой, принял яд. Изобрел божественное искусство и искоренил оспу. Я так и знала, что он отправился на границу не для того, чтобы сбежать, а чтобы помочь в беде. Он предвидел эту катастрофу. Этот юноша и впрямь необыкновенен. Передайте мой указ, я лично встречу его и пожалую ему титул. Пожаловать титул нельзя. Он должен исчезнуть. Раз уж в прошлый раз не получилось, пусть вся элита теневой стражи выступит. Господа, не подскажете, есть ли здесь кто-нибудь, кто работает за вознаграждение? Я тоже предложу награду. Кто сможет положить конец моему путешествию здесь, получит двойную цену, наличными. Обнаружен отряд элитных убийц Вэйудзи, кровавые капли, 12 человек. 12 человек. Наконец-то прибыла регулярная армия. 12 элитных бойцов. Беда. Очень сильное намерение убить. Давайте, не стесняйтесь, выходите все. Господин канцлер просил передать вам в следующей жизни не будьте слишком умны. Много болтовни. Действуйте. Защищайте Сулана. Встала перед Су Чинге. Не защищайте меня. Вы отойдите. Бейте сюда. Эй, это колесо, лети сюда. Исполню твое желание. Кто это? Такой бессовестный, мусорит где попало. Тот нож был всего в 0,01 сантиметра от моей сонной артерии. Су Цин, я опоздала. Ваше Величество, почему вы не сидите во дворце, а прибежали сюда? Чтобы создать хаос. Быстро возвращайтесь. Здесь очень опасно, можно умереть. В такой момент его первая реакция — беспокойство о моей безопасности. Раз уж император пришел, убьем всех вместе. Ха-ха-ха. Канцлер сказал, что сегодня в гостинице «Драконьи врата» не останется ни одной живой души. Ваше Величество, бегите. Ваш покорный слуга задержит их. Моя скорость броска плюс скорость летящих капель крови. Сила удара будет достаточной, чтобы убить меня. Глупец, как я могу позволить тебе принять удар на себя? Это же внутренняя сила великого мастера. А где моя голова? На месте. Ваше Величество, вы владеете боевыми искусствами. Покойный император лично возглавлял походы, и я с детства обучалась боевым искусствам. Просто, чтобы усыпить бдительность Вэйудзи, я никогда не показывала этого. Сегодня, ради тебя, я больше не притворяюсь. Братец, держись. Ударь меня ножом, а потом умри. Я в тебя верю. Возвращайся и скажи Вэйудзи, что Су Чинге — это мое больное место. Тот, кто тронет его, умрет. Ну нет же. Троньте меня. Добро пожаловать. Императрица Великой Цань выложила все свои козыри ради мужчины. Сулан, похоже, твое положение опаснее, чем я думала. Пойдем со мной во дворец. Нет, я хочу в степь, я хочу скитаться. Ты говорил, что будешь защищать границы для меня? А теперь, когда чума побеждена, куда ты еще хочешь пойти? Неужели тебе действительно нравится эта варварская женщина? Дело не в том, нравится или не нравится. Обнаружено, что хозяин принудительно выведен из зоны повышенного риска. Задание «Смерть в степи» провалено. Открыть новую главу, обладать неограниченной властью при дворе. Ваше Величество, Су Дажень безнадежен.
Он ранен, защищая Суцина. Похороните его с почестями. Посмертно присвоить звание генерала Шиньце. Хорошо, что с Судаженем все в порядке. Эта сделка не убыточна. Кто сказал, что безнадежен? Слишком большая кровопотеря. Если я сейчас перелью ему свою кровь, то в древности, без определения группы крови, с огромной вероятностью произойдет гемолитическая реакция, и он умрет. Даже если ему повезет, и он не умрет, а мою кровь выкачают досуха, я умру от геморрагического шока. Это будет законная врачебная ошибка. Система точно признает меня годным. Выкачите мою кровь и влейте ему. Господин Су, вы сошли с ума. Кровь – источник жизненной энергии человека, она дана родителями. Как можно произвольно вливать ее в чужое тело? Это не только колдовство, но и верный путь к собственной гибели. Прекрати баловство. Ради какого-то убийцы ты вредишь своему телу? Это того не стоит. Хватит болтать, несите тростниковую трубку. Несите крепкий алкоголь. Сегодня я брошу вызов судьбе. Колите меня, цельтесь точнее. Знаете, где артерия? Вкололи. Чувствуешь, как утекает жизнь? Голова немного кружится. Неужели это шок? Скорее, смерть, забери меня. Он отдает свою жизнь за чужую. Это и есть самопожертвование ради праведности у жителей центральных равнин. Глупец. Почему ты всегда так небрежен к себе? Если ты умрешь, зачем мне эта империя? Это просто чудо. Еще не умер. Или течет слишком медленно. Императорский лекарь. У вас нет такого насоса? Довольно, господин. Еще немного, и вы действительно лишитесь жизни. Пульс у безымянного воина уже сильный. Обнаружено, что хозяин совершает медицинские действия высокой степени риска. У хозяина кровь группы 0 резус отрицательная. Универсальная кровь среди крови панды. Функция кроветворения в 10 раз выше, чем у обычного человека. Заключение: у хозяина в настоящее время лишь легкая анемия. Что? Кроветворение в 10 раз? Я что, машина по производству крови? Значит, я зря все это делал. Нет, моя никчемная жизнь не стоит в вашей драгоценной крови. Не двигайся, соси. Я приказываю тебе высосать всю мою кровь. Хватит. До каких пор вы будете устраивать этот балаган? Ты спас его, и я это одобряю. Но если ты еще хоть на йоту навредишь себе, я уничтожу весь его род до 9-го колена. Ваше Величество, у меня кружится голова. Меня тошнит. Я, кажется, умираю. Все в порядке. Императорский лекарь сказал, что это лишь небольшая потеря крови. Поешь побольше свиной печени, когда вернешься. Я не буду это есть. Не буду. Сулан, в наших степях только братья заключают кровный союз, а ты отдал свою кровь слуге. Я решила, я не буду брать тебя в мужья-разбойники. Правда. Ты убьешь меня. Я выйду за тебя замуж. Стану чиновницей Великой Цань, даже если буду наложницей. Варварская принцесса. По законам Великой Цань у мужа может быть одна жена и много наложниц. Но телосложение Суцина, боюсь, не выдержит такой дикой женщины, как ты. Сейчас он не выдержит, потому что он пролил за тебя кровь. Когда он поправится, мы можем посоревноваться. Две героини, можете перестать болтать. У меня голова болит. Все кончено, поле битвы. Это страшнее, чем убийцы. Вэй Уцзи, спаси меня. Я хочу вернуться ко двору и страдать. Все 12 земных демонов уничтожены. Все уничтожены. Неужели божественный лагерь императрицы настолько силен? Это сама императрица сделала. Более того, когда Умин был при смерти, Сучингэ применил технику обмена кровью, бросающую вызов небесам, влив свою кровь в Умина и вытащив его из лап смерти. Теперь по всему городу ходят слухи, что глоток его крови дарует бессмертие. Обмен кровью. Колдовство или божественное искусство. Этот парень не только обладает почти демоническим умом, но и владеет такими методами воскрешения. Если он останется в живых, небеса Великой Цань действительно изменятся. Раз уж он возвращается ко двору, то я, старый слуга, сокрушу его своей властью прямо здесь, в этом зале. Передайте в императорскую цензорат. Обвинение установлено. Тайные сношения с варварами, распространение еретических речей, одурманивание государева сердца злыми чарами. Принцесса Ашина, прибыв в столицу, вы становитесь заложницей Великой Цань. Дворцовые правила строги.
Принцессе лучше умерить свой дикий нрав, чтобы не ставить Суцина в неловкое положение. В степи закон — это нож сильнейшего. Сулан победил меня, значит, он мой закон. Вся земля под небесами принадлежит мне. Суцин — мой подданный, и его тело и душа принадлежат Великой Цань. Можно вас прервать? Заткнись. Эта атмосфера слишком давит, мне нужно срочно отсюда убраться. Ой, что это там? Обрыв. Отличный шанс. Убийца. Пока-пока, неловкая сцена. Я свободен. Это гора моя, это дерево мое. Эй, босс, с неба упала какая-то девица. Нет, это чиновник. Правда, бандиты? Отлично. Эй, молодцы, я чиновник императорского двора. Убейте меня, и двор наградит вас 10 000 серебряных. Не медлите. Старший брат. Он. Неужели это тот самый живой дьявол, который не умер, съев ядовитые грибы на границе, голыми руками разорвал тигра и вылечил чуму? Говорят, он весь ядовитый, даже его кровь ядовита. Одно прикосновение, и руки-ноги сгниют. Что за чушь? Я очень хрупкий, попробуйте меня зарубить. Хоть разок. Не подходи. Ядовитый человек идет. Бегите. Кто прикоснется, тот умрет. Суцин так ненавидит зло, что даже в пути не забывает истреблять бандитов. Один человек гонится за десятками, вот это дух степного орла. Су справедливый. Уровень репутации заполнен. Теперь, даже если я буду бегать голым по улице, они, наверное, скажут, что это перформанс. Чем выше взлетишь, тем больнее падать. Посмотрим, как ты будешь барахтаться в этом болоте власти. Мой дорогой Су, эта поездка на границу не только избавила нас от оспы, но и укрепила мощь нашей страны. Я желаю пожаловать тебе титул Хау Аньго и 10 000 дворов. Есть возражения? Ваше Величество, хотя заслуги господина Су велики, он все еще молод, и его опыт недостаточен. Боюсь, он не сможет завоевать всеобщее уважение. Лучше одарить его золотом и серебром, чтобы показать милость императора. Да, канцлер Вэй прав. Я не могу быть Хау. Ваше Величество, мне не нужен титул. Какая польза от этих пустых званий? Мне нужны деньги, власть и роскошный особняк. Ох, Чего желает Суцин? Во-первых, я хочу поселиться в бывшем особняке великого коррупционера Янь Суна. Говорят, там невероятная роскошь, и я давно об этом мечтал. Во-вторых, я считаю, что Далисы слишком медленно рассматривает дела. Я прошу создать новое ведомство под названием Цинивэй. Это ведомство будет подчиняться только вашему величеству и сможет арестовывать и допрашивать людей напрямую, минуя 3 судебных органа. В-третьих, у меня сейчас туго с деньгами. Прошу ваше величество даровать мне право казнить до доклада и особую императорскую привилегию. Волчье сердце и амбиции. Жить в особняке коррупционера. Действительно, не стыдно. Наоборот, гордость. Истинная природа этого парня раскрылась. Молодец, парень. Теперь мне не нужно ничего делать. Все чиновники при дворе будут считать тебя бельмом на глазу. Я считаю, что хотя требования господина Су необычны, он делает это ради вашего величества. Раз он хочет ловить плохих людей, почему бы не пойти ему навстречу? Он, должно быть, знает, что я была отстранена в Аюцзи, поэтому хочет стать моим мечом и навлечь на себя гнев всех чиновников ради меня. Какая преданность! Утверждаю. Создать Цзиньевэй, Су Чингэ назначить адмиралом, даровать ему меч высшей власти. Все чиновники столицы находятся под его надзором. Теперь я враг народа. Кто посмеет меня тронуть? Канцлер Вэй, будьте осторожны. Я первым проверю вас. Господин Су, можете проверять. Умин, теперь мы коварные чиновники. Коварный чиновник должен выглядеть соответственно. Господин, приказывайте. Разошли приглашение всем столичным чиновникам 3-го ранга и выше. Пусть придут сегодня вечером в Лююань на пир. Каждый должен принести щедрый подарок. Меньше 1000 лянов серебра. Господин, вы же открыто вымогаете взятки. Да, именно вымогаю взятки. Я хочу, чтобы весь мир знал, что я, Су Чингэ, ненасытен в своей жадности. Тогда Цинзарад завтра же подаст на меня жалобу. Императрице, чтобы успокоить народный гнев, останется только казнить меня. Какой идеальный план, молодой господин. А что, если они не придут? Не придут? Тогда я поведу вас конфисковывать их имущество. Все пришли, правила понятны. Чей сундук тяжелее, тот и мой лучший брат, Су Чингэ. Кто пришел с пустыми руками?
Чай Цзиньвэй очень вкусный. Господин Су, Это небольшой знак моего уважения. 50 дзиней чистого золота. хорошо, тяжело. Вы хороший чиновник. Господин Су, я бескорыстен, но этот сундук определенно тяжелее горы Тайшань. Тяжелее золота. Что это? Что внутри, господин узнает, когда вернется. Прошу лишь, не обманите моего доверия. Не волнуйтесь. Я самый жадный человек. Умин, отнеси все в мою спальню. Завтра меня поймают с поличным. Посмотрим, как императрица меня защитит. Господин грабит богатых и влиятельных. И собирает средства у честных чиновников, готовясь к грядущему северному походу. Умин, не испыи, вставай, будем деньги считать. Я хочу выложить этими деньгами всю кровать. Ух ты! Золотые слитки. Аго! Нефритовая капуста. Дай-ка посмотрю, что это за сокровище, самое тяжелое. Молодой господин, беда. Императорская гвардия и люди из Министерства наказаний окружили сад Лююань. Сучинге, кто-то донес, что прошлой ночью ты брал огромные взятки, и все эти деньги у тебя в резиденции. Признаешь вину? Признаю, все признаю. Все это я собрал, эти ящики полны народной крови и пота. Я просто ужасный злодей. Скорее казните меня. Хорошо, раз ты признался, люди, опечатайте награбленное и схватите Сучинге. Ваше Величество, вы все слышали. Сучинге лично признался, что он паразит государства. Если его не казнить, народный гнев не утихнет. Министр Су действительно жаден до денег. Нет, На границе он даже жизнью рисковал, как он может быть жаден до желтых и белых вещей. Ваше Величество, вот самый тяжелый ящик, там точно огромное сокровище, скорее открывайте. Министр военного ведомства присваивал военное жалование. Министерство чиновников продавало должности. Это... Министр Су — это и есть те самые взятки, о которых ты говорил. Оказывается, ты не только показал мне список коррумпированных чиновников, но и, рискуя собой, заставил их выдать свои признания. Канцлер Вэй, не хотите ли забрать эти сокровища из ящика и внимательно изучить? Ваше Величество, они действительно ошиблись. Я изначально хотел золото, а те несколько ящиков рядом — это действительно золото. Су Цин, ты ради двора не побоялся взять на себя клеймо коррупционера. Я очень довольна. Умин, ты что-то сказал? Поздравляем, хозяин. Вы свергли 18 коррумпированных чиновников, включая министра войны и заместителя министра наказаний, конфисковали 3 миллиона лянов незаконных средств. Вы получили достижение «Императорский актер Великой Цань» и «Антикоррупционный авангард». Я же по-настоящему хотел быть коррупционером. А, небеса, почему вы ни разу не пошли мне навстречу? Вэйсян. Спасите нас. Сучинге слишком коварен. Он сказал, что если мы принесем щедрые подарки, он нас прикроет, а в итоге он нас всех сдал. Замолчите. Я сам чуть не попался в его ловушку. Ах, Сучинге. Похоже, дворцовые интриги против тебя бессильны. Раз уж словесные баталии не работают. И силовые методы тоже. Тогда придется убить чужими руками. Использовать тот клинок, который действительно способен уничтожить целую страну. Ваше Величество, могу я подать в отставку? Я хочу заняться земледелием. Не позволю. Цзиньевэй только что совершил великий подвиг. Теперь все чиновники трепещут от страха. Ты — якорь Великой Цань. Донесение. Срочное донесение. В южных морях.
Вокоу собрали 500 боевых кораблей и вторглись в 3 прибрежные провинции. Вокоу. Какое-то крошечное государство. И смеет посягать на наши границы. Вокоу. Это те самые, что прекрасно вооружены, убивают без счета. И совершенно не поддаются логике Вокоу. Да, и у них есть огнестрельное оружие, они крайне свирепы. Ваше Величество, я прошусь в бой. Больше всего в жизни я ненавижу Вокоу. На этот раз я лично отправлюсь на передовую, и никто меня не остановит. Это огнестрельное оружие. На этот раз меня точно убьют, да? Если нет, можно и утонуть, прыгнув в море. Ха-ха-ха. Вокоу. Я тоже пойду. Я тоже хочу посмотреть, что быстрее их мушкеты или моя сабля. Я дарую тебе меч высшей власти. И командование флотом. Суцен. Возвращайся живым. Господин Су, корабли Вокоу крепки, а пушки мощны, и они неуловимы. Если наши суда с продовольствием столкнутся с ними в море, последствия будут невообразимыми. Это тяжелый как железо. Из-за слишком тяжелых материалов у него слишком глубокая осадка, он ходит медленно и еще и течет. Его как раз собирались разобрать на дрова. Медленный. Течет, это же просто создано для меня. Где мастера? Переоборудуйте его для меня. Обшейте корпус железными листами. Чем толще, тем лучше. Заделайте нос наглухо, оставив только таран. Господин, если обшить его весь железом, корабль утонет. Я и хочу, чтобы он утонул. Утонет прямо посреди моря, и я погибну при исполнении. Хватит болтать. Я главнокомандующий. Гвозди должны быть свинцовыми. Чем тяжелее, тем лучше. Корпус слишком тяжелый. Запас плавучести менее 20%. Слышите? Менее 20%. Это обратный отсчет до небес. Йоси, неужели у великого Цань не осталось моряков? Прислали кусок металлолома на смерть. Приказываю стрелять из мушкетов. Давай. Крещение огнестрельным оружием. Мошенники. Где же обещанная халтура? Почему эта железная пластина такая прочная?
Сулан – гений. Он давно рассчитал, что огнестрельное оружие Воко не пробьет эту броню. Это абсолютная защита. Раз не пробивает, тогда таранти. Хозяин мудр. Чем больше масса, тем больше изменения импульса. Эта ударная сила непобедима. Все пропало. Опять отличился. Что? Он не сбавляет скорость. Быстро уворачивайтесь. Гений. Это гениальный дизайн. Жертвуя скоростью ради максимальной защиты и таранной силы. Ха-ха-ха. Рукопашный бой. У меня есть шанс быть зарубленным насмерть. Не стреляйте, пусть поднимутся. Стоп. Вы что, шутите? Рубите меня, стоя на месте. Я буду стоять здесь неподвижно. Проклятие. Это тоже твоя стратегия. Убирайтесь. Не приставайте ко мне больше. Генерал Ци, остатки Вокоу бежали на остров Плача Призраков. Я должен преследовать их по пятам. Господин, нельзя. Судя по небесным явлениям, сегодня ночью будет ураган. Выход в море неминуемо приведет к гибели. Мне как раз и нужна внезапность. Вокоу наверняка думают, что мы не посмеем преследовать их. Только сейчас мы сможем полностью уничтожить врага. Я пойду с тобой. Вместе жить, вместе умереть. Не надо. На этот раз слишком опасно. Я пойду один. Почему не переворачивается? Почему до сих пор не тонет? Стабилизируйте корпус. Это что? Специально добавленный балласт. Это просто мистика. Это тот самый корабль-призрак, его даже шторм не смог уничтожить. Раз уж шторм меня не убил, то пусть будет молния, то... Громовержец, помоги мне, убей меня молнией. Прощай. Мир только.
Он может призывать гром и управлять молниями. Это явление бога грома. Господин, неужели вы достигли тела несокрушимого, как алмаз? Он может управлять молниями. Он бог грома. Просто прошел сеанс электротерапии. Суцин. Ты. Ваше Величество, я устал. Сегодня я останусь здесь ночевать. И, Ваше Величество, не разбирайте доклады, приходите выпить со мной. Суцин, это. Это же гарем. Что ты делаешь? Что, Ваше Величество, не нравится? Я ведь теперь великий герой. Разве Ваше Величество не хочет отдаться мне? Быстрее, назовите меня негодяем. Прикажите страже вытащить меня и казнить. Это называется разврат в гареме. Неужели он сделал это специально ради меня? Он знает, что его заслуги слишком велики, и таким образом дает мне повод, чтобы я могла его контролировать. Или же он действительно ко мне, раз уж у Суцина такое настроение. Я согласна. Вы все уходите. Сегодня никому не разрешается входить. Эй, сценарий не такой. Ваше Величество, успокойтесь. Я просто хотел. Безобразие. Какое безобразие! Сучинге осмелился остаться на ночь в покоях Ее Величества. Ваше Величество, Сучинге осквернил дворцовые покои. Его преступление карается смертью. Какой еще смертью? Ее Величество любит меня. И я люблю Ее Величество. Мы любим друг друга, а вы, чудовище, смеете возражать. Наверное, завидуете, что я такой красавчик. Неслыханно. Это же полный беспорядок в морали. Сегодня я, старый слуга, готов пожертвовать своими старыми костями, но буду настаивать на своем. Не горячитесь. Возьмите это и перепишите это. Как только вы меня до смерти доведете, вам станет спокойнее. Суцин не женат, и я не замужем. Я решила назначить Сучинге императорским супругом. Когда я умру, мы разделим империю-то. Ваше Величество, вы просто отдаете империю. Господин Су, вражеские силы огромны. Мы должны держаться до подхода подкреплений. Держаться? Зачем? Мы все люди Великой Цань. Зачем нам эти драки и убийства? Откройте городские ворота. Что? Я сказал, откройте ворота. И опустите подъемный мост, и подметите улицы. Быстрее, откройте ворота, пусть заходят. Как только Вэй Уци ворвется, первым делом он точно принесет меня в жертву. Стой! Канцлер, ворота открыты, это Сучинге. Давайте войдем. Сучинге,
Он полон уловок. Это уловка пустого города. Посмотрите на него, он спокоен, даже немного предвкушает. В городе наверняка засада, а огнестрельное оружие лагеря божественных машин точно нацелено на ворота. Старина Вэй, Заходите. не стесняйтесь, у меня нет засады. Правда. Стреляйте сюда. Быстрее. Послушайте. Он заманивает врага вглубь. Чем больше он хочет, чтобы я вошел, тем меньше я должен это делать. Какая еще осторожность, черт возьми? Я даже мышеловки не поставил. Передать приказ авангарду провести разведывательную атаку, щитоносцам прикрывать, остерегаться мин. Наконец-то. Ребята, рубите меня. Вау. Вынесите со склада все эти вещи, приготовленные для празднования. Господин Су, это приманка. Мы не можем подвести доверие господина. Поджигай. Спасите. Это демонический огонь. Кто это сделал? Я же хотел навредить себе, а не им. Как и ожидалось, засада. Сучинге, ты посмел навредить мне этим светящимся ядовитым огнем. Как же ты жесток. Раз так, то не вини меня, старика, за безжалостность. Катапульты, огонь. Я Сучинге. Убейте меня и получите награду. Прочь, с дороги. Кто встанет на пути, умрет. Я же сказал, идите на меня. Вы что, не слышали? Вы что, бунтовать пришли или на убой? Тот, кто вершит великие дела, не обращает внимания на мелочи. 3 дня резни в городе для поднятия боевого духа. Братья, грабьте. Умин, уведи его. Господин, А вы? я хотел умереть. Но теперь... Я передумал. По крайней мере, пока я не отправлю вас всех в ад, я не могу умереть. Ха-ха-ха. Система, если меня убьют, спасая людей, это будет считаться выполнением задания. Да. Но у хозяина сейчас выброс адреналина. Текущая боевая мощь увеличена на 200%. Тогда. Убивайте всласть. Ты победил. Я проиграл, потому что слишком хотел выиграть. А ты? Тебе было плевать на победу или поражение. Скажи мне, что было бы, если бы я тогда ворвался в этот пустой город? Эх, никакого пустого города не было. Если бы ты ворвался, я бы давно умер. И ты бы давно победил. Твоя подозрительность погубила тебя. И твоя жестокость погубила тебя. Ха-ха-ха. Вот как. Всю жизнь я строил козни, но потерпел поражение от искренности. Эх. Я. Наконец-то могу отдохнуть. Так даже лучше. Я. Спокоен. Вот она, борьба за власть. Вот она, война. Жизни десятков тысяч людей ради этого кресла. Как скучно. Суцин, как ты? Ваше Величество, не трогайте меня. Я грязный.
Я устал. Я хочу домой. Я помню, в стартовом наборе была одна бесполезная штука. Нашел. Хозяин, вы подтверждаете обмен на улучшенные высокоурожайные семена картофеля? Подтверждаю обмен. Изначально хотел оставить это на черный день. Но теперь у этого другое применение. Хозяин, вы можете проигнорировать голод. Бунт голодающих – отличный шанс для вас умереть. Но так умирать слишком некрасиво, мне не нравится. Даже если я ищу смерти, она должна быть достойной. Пусть они сначала наедятся и наберутся сил, а потом придут убивать меня, вот, это будет честный поединок. Господин, это, что зовется картофелем, правда съедобно. Похоже на комок грязи. Конечно, съедобно. И урожайность высокая. Копайте все вместе, и голод будет преодолен. Начинайте копать. Урожайность. 3000 дзиней сму – это же чудо, настоящее чудо. Не толкайтесь. Всем хватит. Суцин – это и есть то самое благоприятное знамение, о котором вы говорили. Какое еще знамение? Это наука. Высокое содержание крахмала. Засухоустойчивость. Ваше Величество, теперь никто не умрет от голода. Живой Бодхисаттва. Святой Су. Все, теперь я точно не умру. С ореолом святого, кто посмеет меня убить. Наверное, даже в туалете будут драться за право подать мне бумагу. Ваше Величество, мир так велик, и я хочу его увидеть. Говорят, там 36 государств. С суровыми нравами, а еще легендарное море смерти. И город дьяволов. Я хочу отправиться с миссией в Западный край. Суцин, Великая Цань только что обрела стабильность. Зачем тебе снова уезжать так далеко? Ваше Величество, картофель решил проблему голода, но для процветания нужна торговля. Я хочу вновь открыть шелковый путь. Говорят, государства Западного края с вожделением смотрят на Великую Цань. Я хочу своим красноречием покорить их. Роскошь столицы не может удержать тебя. Твое сердце вмещает весь мир. Разрешаю. Но ты должен взять с собой элиту лагеря божественных машин. И Ашину. Она родом из степей. Ей знаком Западный край.
Говорят, на Западе есть царица Цзиньсуа. Она обожает превращать мужчин в мумии. Тебе не страшно? Мумии могут 1000 лет не разлагаться. Отлично. Вот это настоящее вечное искусство. Быстрее в путь. В текущей среде в центре пустыни Такламакан температура поверхности составляет 60 градусов Цельсия, вероятность выживания Крайне низкая. Значит, еще есть шанс выжить. Нет, мне нужно установить уровень сложности на адский. Мы не можем идти дальше. Нужно вернуться и найти оазис. Мне кажется, он там. Это зов. Зов смерти. Ни шагу назад. Я не пойду. Слишком жарко. Ах, я зароюсь в песок, чтобы спастись от жары. Господин, это чтобы уменьшить испарение влаги из тела, подражая пустынным ящерицам, которые зарываются в землю, чтобы спастись от жары. И даже не жалеет сил, чтобы разведать путь для всех. Что это еще такое? Стоит только копнуть, и сразу натыкаешься на это. Поздравляю, хозяин, вы обнаружили крупное месторождение нефти. Очки репутации плюс 5000. Господин, неужели это то самое яростное огненное масло, описанное в каталоге гор и морей? Западные земли суровы. Если бы у нас было это, зимой на северных границах Великой Цань больше никто не замерзал бы насмерть. К тому же, это можно использовать для обороны городов и огненных атак. Господин, просто копнув, вы нашли неиссякаемый источник энергии для Великой Цань на 1000 поколений. Всем слушать. Забирайте все припасы отсюда. И ту черную жидкость в контейнерах тоже заберите. Брат, наконец-то я тебя дождался. Это задаток. Что? Похить меня, убей. Прямо сейчас, немедленно. Отруби мне голову и повесь на шею своей лошади. Это ловушка. Это не ловушка. Раз уж ты хочешь эти богатства, прояви свою смелость. Что это у тебя руки дрожат? Быстрее делай свой выбор. Кто посмеет его тронуть? Степная принцесса, вы вмешиваетесь. Раз уж вы не смеете меня убить, давайте заключим сделку. Я выдвину настолько суровые условия, что вы разозлитесь и будете вынуждены меня убить. С сегодняшнего дня вы прекращаете грабить. Вы будете моими охранниками, защищать это нефтяное месторождение и проходящие караваны. Зарплаты не будет, только доля. Если заработаем, 30% ваши. Если прогорим, вы работаете бесплатно. Ну как? Разве у вас нет желания меня зарубить? 30%. Босс, грабеж — это то густо, то пусто. Если эту нефть продать в центральные равнины, 30% — это же целая золотая гора. Господин Су. Отныне банда — песчаный стервятник.
Клянемся служить вам до самой смерти. У вас что, совсем нет бандитской гордости? Убейте меня. Если я не буду контролировать температуру и давление станет слишком высоким, эта простая дистилляционная колонна обязательно взорвется. Тогда с грохотом, стоя прямо перед ней, я точно не оставлю и следа. Это будет несчастный случай на производстве, и система не сможет посчитать это нарушением. Кто посмеет уменьшить огонь, тот со мной и будет иметь дело. Добавляйте угля. Все добавляйте угля. Господин Су, эта железная бочка уже трясется и издает странные звуки. Она правда не взорвется. Ха-ха-ха. Взорвется и хорошо. Взрыв – это искусство. Умин, отведи людей на 500 метров назад. Я хочу насладиться этим в одиночестве. Что это? А вечное небо. Эта черная вода превратилась в божественную воду. А этот огонь в 10 раз ярче лучшей свечи. Керосин. Как это я керосин получил? Я же собирался взорвать эту чертову башню. Господи, чего ты от меня хочешь? Кто только что установил этот предохранительный клапан? Господин, это я. Я видел, что давление слишком высокое, боялся, что ваша драгоценность сломается, поэтому специально добавил предохранительный клапан. Ты. В этом месяце ты без премии. Разложите эти черные и вонючие отходы по земле. Я хочу, чтобы эта пустыня стала бесплодной, вонючей, чтобы я испортил окружающую среду. Теперь-то уж точно найдутся экологи или разгневанные пастухи, которые придут меня убить. Сулан, что это за магия? По этой дороге копыта не проваливаются, колеса не застревают. Она ровнее, чем оставая из голубого камня в столице. А черная поверхность дороги днем поглощает тепло, а ночью может растапливать снег. Чудо. Это чудо-дорога в пустыне. Раньше этот зыбучий песок мы проходили за 3 дня, и люди погибали. Теперь же это занимает полчаса. Почему? Почему она такая прочная? Я просто хотел сделать халтуру, чтобы люди ломали ноги, а потом предъявляли мне претензии. Я просто хотел все испортить. Слушайте внимательно, это не спящий город. Здесь не нужны проездные документы, не нужно платить налоги. Если у тебя есть смелость и мечта, ты сможешь проложить себе путь в этом море песка. Даже городские стены не строят. Нет стен. Кочевники-разбойники будут грабить, когда захотят. Нет налогов. Финансы рухнут через несколько дней.
Пусть порядок здесь рухнет, и заодно пусть все мое существование окончательно прекратится. Этот господин Су, какой размах! Не строить городские стены означает, что он абсолютно уверен в своей военной мощи. Не взимать налоги – это для того, чтобы привлечь сюда все богатство мира. Использовать торговлю для финансирования войны. Говорят, его охранный отряд оснащен какими-то огнедышащими трубами. Кто посмеет бунтовать? Из-за политики Сучингэ по освобождению от налогов, все торговцы шелкового пути сошли с ума и хлынули сюда. Поскольку не было городских стен, город безудержно расширялся наружу. Благодаря обильному керосиновому освещению, это место стало единственным круглосуточным рынком в пустыне. Издалека он выглядел как мираж. Молодой господин, хотя мы и не взимаем подушный налог, но только за счет продажи керосина и сбора платы за торговое место, наш доход за этот месяц превысил полугодовый доход казны Великой Цань. Как такое возможно? Я же занимался благотворительностью. Кстати, молодой господин, поскольку здесь у вас так много денег, соседние страны, такие как Лоулань и Куча, выразили желание починиться и просят вас построить для них ту же черную дорогу. Мне не нужен мир. Мне нужен хаос. Я хочу, чтобы все, кто хочет бросить мне вызов, вышли вперед. Наконец, пришли убийцы. Брат, не стесняйся, руби сюда. Ваш покорный слуга, золотой убийца из врат теней. Да-да-да, это ты. Сколько стоит? Кто тебя послал? Я заплачу вдвойне. Нет, я буду стоять, а ты меня убьешь. Нет. Ваш покорный слуга, видя, как господин Су превратил эту бесплодную землю в рай на земле, преисполнился восхищения. Я решил возглавить всех убийц нашего ордена и бесплатно обеспечить безопасность господина Су, клянусь защищать его до самой смерти. Убирайтесь. Как же мне избавиться от этого проклятого процветания, оно прилипло ко мне как пластырь. Раз уж строительство не убивает меня, займусь чем-то по-настоящему опасным. Здесь слишком толсто, утоньшите мне это вдвое. Господин, если стенка этого котла будет утоньшена, как только давление керосинового пара взлетит до небес, он непременно взорвется. Подумайте еще раз, ваша милость, все в радиусе стали будет стерто с лица земли. Именно такого эффекта мы и добиваемся. Мы стремимся к максимальной легкости. Это называется структурная оптимизация. Ха-ха-ха. И кто установил этот предохранительный клапан? Заварите его намертво. Господин, предохранительный клапан служит для сброса давления. Если его заварить, пути назад уже не будет. На пути науки никогда нет пути назад. На узкой тропе побеждает храбрейший. Как можно познать истину, не поставив себя на грань отчаяния? Какое удачное название. Эта машина создана, чтобы отправить меня в последний путь. Господин не ценит свою жизнь. Он прощается со старой эпохой и открывает новую эру. Похоронить старый порядок? Какая смелость! Вы все слышали? Господин бросает вызов небесам ценой своей жизни. Чтобы защитить господина, мы должны укрепить другие части. Да. Замените шасси на цельную сталь, а колеса на тройные подшипники. Быстрее!
Ашина, спускайся. На этот раз. Это очень опасно. Эта штука – большая бомба. Я собираюсь взорвать манометр. Если мы взорвемся, то вместе превратимся в звезды на небе. Дочери степей. Не боятся огня. Не бояться смерти. Ладно. 2 за 1. Эмин, поджигай. Добавьте керосина. Включите огонь на максимум. Господин, счастливого пути. Шкала зашкаливает, зашкаливает. Быстрее, взрывайся. Давай, поднажми. Сулан, ты слишком быстро. Я даже пейзаж вокруг не вижу. Это и есть ощущение погони за ветром. Почему он до сих пор не взорвался? Давление уже давно превысило критическое значение. Оказалось, что глава школы ЭМО, чтобы предотвратить взрыв, тайно использовал самый дорогой черный металл для создания внутренней обшивки котла. Сучинге истончил только внешний корпус. Огромное давление, не находя выхода, полностью преобразовалось в движущую силу. Тормозов нет, впереди дюны. Врежемся и вдребезги. Опять не умер. И это меня не убило. Этот песок. Почему он такой мягкий? Ваше Величество, господин Су в западных землях. Создал стального божественного скакуна. Проходит 1000 ли в день. И обладает огромной силой. За раз может перевести 100 000 дзиней груза. Он хочет сказать, что хочет покончить с бедностью и слабостью Великой Цань. Передайте указ. Передайте указ призвать Сучинге обратно в столицу. Я хочу, чтобы он построил такую же дорогу и в столице. Я хочу, чтобы этот стальной божественный скакун проехал по каждому клочку земли Великой Цань. Су Цин, ты достаточно наигрался снаружи. Я скучаю по тебе. Министр работ, смотрите внимательно. Эту железную дорогу не просто нужно построить. Ее нужно построить так, чтобы весь мир содрогнулся. Ваш покорный слуга понял. Господин хочет обойти жилые дома и плодородные земли. Обойти, как же? Прокладывайте мне прямую линию. Кратчайшее расстояние между двумя точками прямая, разве не понимаете? Смотрите. Этот участок пройдет прямо через переулок князей к востоку от города. Снесите мне задние дворы этих князей.
Этот участок пересечет кладбище канцлеров к югу от города, раскопайте мне их родовые могилы. А здесь, прямо под императорским садом на горе Долголетия, проройте туннель. И пройдите насквозь. Господин, ни в коем случае. К востоку от города – императорская родня, к югу – фэншуйные драконьи вены, а гора Долголетия – это вообще запретная императорская территория. Это же все равно, что раскопать родовые могилы Великой Цань, перерезать ее драконьи вены. Вас четвертуют. Правда. Меня правда четвертуют. Отлично. Так и решено. Кто посмеет помешать, пусть приходит ко мне. У меня в руках меч высшей власти, сначала казню, потом доложу. Раскопать родовые могилы, перерезать драконьи вены, снести особняки. Это точно наберет максимум ненависти. Завтра я увижу, как разгневанные вельможи ворвутся ко мне домой и разорвут меня на куски. Да здравствует Ваше Величество. Су Чинге сошел с ума. Он хочет снести родовое поместье старого слуги, дарованное самим великим предкам. Это величайшее неуважение к предкам. Ваше Величество, гора Долголетия – это место скопления драконьей энергии. Копать на ней и бурить сквозные отверстия. Это же разрушит судьбу Великой Цань. Прошу Ваше Величество немедленно казнить этого негодяя. Прошу, Ваше Величество, казните Су Чинга. Чтобы успокоить гнев небес и людей. Вот так. Чем сильнее вы ругаетесь, тем больше я возбуждаюсь. Су Цин разрушает суеверия. Он знает, что знать Великой Цань сильно захватывает земли. Под видом строительства дорог он на самом деле борется с могущественными кланами, возвращает земли и даже не боится нести позор за разрушение драконьих жил, чтобы проложить транспортные артерии для Великой Цань. Достаточно. Драконья жила Великой Цань — это не несколько гор или могил, а весь народ. Су Цин прав. Технологии — это первая производительная сила. Одобряю. Сносить. Кто посмеет препятствовать, будет считаться нарушившим указ. Су Цин, я одолжу тебе императорскую гвардию. Не. Копайте. Господин Су, мой господин сказал, что если вы посмеете тронуть это место с хорошим фэншуй, Он не оставит это просто так. отлично, пусть умрет. Или пусть придет и убьет меня. Ха-ха-ха-ха-ха. Ненавидьте меня. Приходите отомстить мне. Сегодня я сплю на стройке. Я беззащитен. Молодой господин, беда. Снаружи много людей. Это личные солдаты этих влиятельных чиновников. Наконец-то пришли отомстить. Нет, они пришли с подарками. Господин Су, поистине божественный человек. Я же снес ваш родовой дом. Вы меня не ненавидите. Нам и благодарить вас некогда. Господин, посмотрите. С тех пор, как рядом построили вокзал, цены на землю здесь выросли в 10 раз. В 10 раз? Господин Су, я слышал, это называется жилье у метро. Да еще и в хорошем школьном районе.
Нынешние торговцы готовы драться за место под аренду лавки рядом с вокзалом. Та половина моего заднего сада, что осталось, теперь стоит целое состояние. Господин Су, Не могли бы вы немного изменить маршрут железной дороги, чтобы она прошла и через могилы моих предков? Я тоже хочу получить компенсацию за снос. Ой, вы что, больше не заботитесь о фэншуй? Ха-ха-ха-ха. Эти белые блестящие серебряные монеты – вот лучший фэншуй. Господин Су – это перевоплощение бога богатства. Су Цин, вы не только наладили транспортное сообщение, но и этим гениальным ходом заставили знать добровольно отдать свои земли, пополнив казну. Такие экономические таланты. Даже Гуанчжун в свое время не смог бы лучше. Я снес ваши родовые могилы, а вы еще хотите поставить мне прижизненный храм. Неужели у всех в Великой Цань стокгольмский синдром? Раз на земле мне не удается умереть, то придется подняться в небо. Тот воздушный шар. Нет, вы поняли чертежи нового самолета. Я хочу построить настоящий биплан. Я хочу покорить ту высочайшую вершину. Взлететь к облакам. Слушайте внимательно. Обшивку нужно делать из тончайшего шелка. Каркас из самого хрупкого бамбука. Соединение не скрепляйте гвоздями, просто склейте. Как только эта штука поднимется высоко в небо и подует ветер, она развалится в воздухе. Тогда я упаду, как гиря, и даже великий золотой бессмертный не спасет меня. господин, вы стремитесь к предельной легкости. Великий путь прост. Не использовать гвозди – это для снижения веса. Использование гибких соединений рассеивает силу ветра. Здесь, казалось бы, хрупко, но на самом деле это поглощает вибрации. Это бионика – суть имитации птичьего скелета. Мы не просто создаем предмет, мы вступаем в сговор с небом и землей. Если следовать этому каркасу, небо перестанет быть легендой. Господин собирается совершить испытательный полет на вершине горы Долголетия, там сильный ветер. Но если нужно проверить пределы, только там. Мы должны тайно помочь. Иначе крылья не выдержат. Сегодня же заменим киль на новый. Пусть он не знает. Понял. Ты еще раз проверь шипы на главной балке. Чтобы не было ни малейшего люфта. Понял. Ни одной бамбуковой прожилки не пропущу. Хотя мы не можем нарушать замысел господина и не использовать гвозди. Но мы можем использовать секретную технику Моцци. Замок 1000 механизмов для шиповых соединений. Он также выдержит ветер. И будет крепче гвоздей. А тот шелк мы тайком покрыли 3 слоями тунгового масла для водонепроницаемости, огнестойкости и защиты от разрывов. Су Цин, это же бездонная пропасть. Эта ваша аэродинамика действительно может заставить человека летать, как птица. Если что-то пойдет не так, я не позволю тебе прыгать. Ваше Величество, конец науки – это метафизика. Сегодня я собираюсь проверить пределы этого небесного пути. Ваше Величество, не останавливайте меня. Скорость ветра как раз подходящая. Как только я прыгну в нее, успех или провал решатся за эти 3 секунды. Кстати, на всякий случай я приготовил еще кое-что. Что это судожень держит в руке? Это квинтэссенция отчаяния, которую я извлек. Если я не смогу парить на ветру, я проглочу это, чтобы обеспечить окончательный исход. Ветер поднимается. Неси меня прямо в облака.
Почему я все еще не приземлился? Почему кажется, будто меня кто-то держит под задницей? Вот это да. Я лечу. Это не научно. Разве эти крылья не на клей приклеены? Слишком высоко. У меня же акрофобия. Точно, яд. Я отравлюсь. Небеса против меня. Даже яд меня обманывает. Смотрите. Это же бессмертный журавль. Там кто-то есть. Это Су, синее небо. Господин Су вознесся на небеса и стал бессмертным. Дождь пошел. Бог-дракон Су явился. Господин Су отправился на небеса, чтобы вызвать для нас дождь. Он не только может летать, но и повелевать ветром и дождем. Суцин, неужели ты и вправду божество, посланное небесами для спасения Великой Цань? Там была густая роща. Нужно врезаться в эти кроны деревьев. Кто-нибудь, помогите мне. Я застрял в этих ветвях и не могу пошевелиться. Такое приземление – это просто позор. Суцин, сегодня ты, взлетев в небо, вызвал дождь и спас народ от неминуемой беды. Я уже издала указ о присвоении тебе титула герцога-защитника государства. Ваше Величество, я скажу, что просто проводил смелый летный эксперимент и в результате небольшой аварии застрял на дереве. Вы поверите? Суцин, ты всегда так скромен и не хочешь принимать почести. Однако метод йодида серебра, о котором ты упомянул, я приказала записать в лагере божественных машин. Это божественное средство против засухи. Суцин, сколько еще потрясающих знаний хранится в твоей голове? Всего лишь начальное естествознание и средняя физика с химией. Ваше Величество, я хочу заняться финансами. Я хочу выпустить бумажные деньги. Я хочу, чтобы в Великой Цань началась инфляция и экономический коллапс. Господин, по вашему распоряжению, эти драгоценные банкноты действительно не будут обеспечены золотым запасом. Ведь это купюры на 10 миллионов лянов. В казне всего 1 миллион лянов серебра. Если люди придут обменивать бумажные деньги, что мы им дадим? Кто сказал тебе, что ты должен им что-то обменивать? Скажи народу, что эти бумажные деньги и есть деньги. Они держатся на вере. Без обеспечения. Массовый выпуск бумажных денег. Это же финансовая пирамида. Как только я разбросаю эти бумажки, цены взлетят до небес. Деньги в руках людей превратятся в макулатуру. А меня, как зачинщика всего этого, разъяренная толпа точно повесит на фонарном столбе. Умин. Возьми несколько ящиков новых денег и иди трать их на рынке. Покупай что угодно. Помни, покупай с премией. За одну булочку давай 1 лян серебра в бумажных деньгах. Я хочу взвинтить цены. Посмотрите на этот хаос. Народ, должно быть, в панике скупает припасы. Господин Су, эти драгоценные банкноты, что вы выпустили, так удобно. Раньше, чтобы купить что-то, приходилось таскать с собой 20 зиня медных монет, они были тяжелые и легко терялись. А теперь достаточно нескольких бумажек. Нет, бабушка, вы не боитесь, что они обесценятся? Вы не боитесь, что завтра на них уже нельзя будет купить булочку? Обесценятся.
На них же печать императора и ваш портрет, господин Су. Ваша репутация надежнее золота. Моя репутация. Я же злодей. Я хочу обменять деньги. Я хочу обменять на драгоценные банкноты Великой Цань. У меня целый корабль золота, все обменяю на бумажные деньги. Ты с ума сошел? Золото на бумагу. У тебя что, мозги отшибло? Ваши банкноты великолепны. На шелковом пути можно купить все: нефть, шелк, фарфор и даже билет на тот самый божественный поезд. Это твердая валюта, это мировая валюта. Таскать золото слишком тяжело. С драгоценными банкнотами я везде буду богачом. Это то, что называют синий ораж. Долларовая гегемония. Я хотел вызвать инфляцию, но в итоге все избыточные деньги были поглощены иностранцами. Ваше Величество разбогатело, по-настоящему разбогатело. Этот ход господина Су, когда из ничего. Просто гениален. Мы всего лишь несколькими бумажками обменяли многовековые золотые накопления западных стран. Теперь купцы со всего мира признают наши драгоценные банкноты. Они хранят свое золото в Великой Цань, а забирают бумагу. Су Цин, я думала, ты разбираешься только в естественных науках, но не ожидала, что у тебя такие глубокие познания в искусстве обогащения. Без единого солдата ты собрал богатство всего мира. Су Цин. Это то, что ты называешь финансовой войной. Ваше Величество, если я скажу, что я просто хотел обанкротить Великую Цань. Су Цин, ты так шутишь. Ты ради Великой Цань даже не побоялся взять на себя риск чрезмерной эмиссии бумажных денег. Я понимаю, я все понимаю. Я хочу даровать тебе титул бога богатства. Не надо никаких титулов. Слишком высокий ранг. Я бы хотел быть скромнее. Умейн. Скажи, почему я никак не могу умереть? Потому что господин избран небесами. К черту эти небеса. Экономика не рушится, технологии не ломаются, а народная поддержка только растет. Похоже, остался только один способ. Я должен начать войну. Не какую-то мелкую зачистку бандитов, а спровоцировать того легендарного западного гегемона. Я слышал, что на Крайнем Западе есть некая священная империя, которая затеяла крестовый поход на восток. Да, я слышал. Их огнестрельное оружие смертоносно, и у них, говорят, миллионная армия. Вот их то я и спровоцирую. Я напишу им государственное письмо, полное самых изощренных оскорблений. Назову их императора свиньей, а их папу шарлатаном. Заставлю их собрать все свои войска и напасть на меня. Я не поверю, что перед лицом миллионной армии с современным огнестрельным оружием я, этот коварный чиновник, умеющий только тракторы строить, смогу выжить. Нефти нет, но жизнь одна. Если сможете, забирайте. Я жду их у заставы Юймэнь. Если не придут, они трусы. Варвар, ты заплатишь за свою дерзость. Железные копыта империи растопчут Восток. Правда. Обязательно приходите и растопчите. Только не опаздывайте и не забудьте взять свои самые мощные пушки. Этот восточный чиновник что, болен? Он выглядит так, будто ждет войны больше, чем я. Слушайте внимательно. Это экспедиционный корабль, кодовое название. 59 модифицированный. Во-первых, он должен быть толстым. Внешняя защита должна быть из самого тяжелого очищенного металла, толщиной не менее 5 цуней. Пять цуней железа. Тогда эта конструкция будет весить десятки тысяч цзиней.
Какая сила сможет это сдвинуть? Оно же вообще не сможет двигаться. Если оно не сможет двигаться, то на поле боя я буду неподвижной мишенью. 1000 пушек будут стрелять по мне. Не верю, что я не умру. Во-вторых, трубы должны быть широкими. Сделайте отверстия максимально большими, а стенки тонкими. Господин, слишком тонкие стенки могут привести к разрушению конструкции. Взорвется или нет, это уже на волю небес. Это что? Проверка наших технических пределов. Эти несколько деталей нужно перелить, шестерни и суставы укрепить. Сможем ли мы сделать это до этого? Самая толстая броня, самые тонкие пушки, и чтобы это еще и двигалось. Это же заставляет нас нарушать законы физики. Требования господина слишком суровы. 5 дюймов чугуна действительно не выдержат, если только вместо чугуна не использовать специальную вольфрамовую сталь, формулу которой господин случайно обнаружил при переработке нефти. Ее твердость в 10 раз выше чугуна, а вес вдвое меньше. Верно. Весь корпус будет сделан из вольфрамовой стали. Хотя стоимость будет как у целого города, но ради безопасности господина Су это того стоит. А как насчет мощности? Одноцилиндровый паровой двигатель, который дал господин, совершенно не тянет. Достанем нашу секретную технологию. Соединим 4 паровых двигателя высокого давления из проводов в V4 турбированный паровой агрегат. Мощность увеличится в 10 раз. А как насчет ствола пушки? Господин хочет тонкий. Тонкий невозможно. Если взорвется, господин пострадает. Мы используем технологию двойного охлаждающего ствола. Снаружи он выглядит тонким, но внутри это цельный нарезной ствол. Гарантируем точность и мощь выстрела. За великую Цань. За господина Су. Что-то этот железный лист звучит не так, слишком звонко. Неужели сэкономили на материалах? Точно сэкономили. Молодцы, Министерство работ. Этот выстрел точно пробьет. Суцин. Ваше Величество. Вы возвращайтесь. Впереди непредсказуемые риски, ситуация на этот раз необычная. Я не вернусь. Я сказала, что разделю с тобой империю. И смерть. Тоже. Глупая женщина. Я иду на верную смерть. Зачем ты за мной? Вперед! Так быстро. А где тормоза? Боже мой, эти восточные совсем с ума сошли. Они выслали какой-то дымящийся железный ящик. Сколько тут приспособлений, сколько точного оборудования. Это и есть то самое гнетущее величие. Умин, слушай мои приказы.
Забудьте о строе, забудьте о прикрытии. Господин, Это же самоубийство. Да. Это самоубийственная атака. Я хочу, чтобы их снаряды меня омыли. Держитесь крепче. Глупцы. Одна машина осмелилась атаковать строй. Передайте артиллеристам сосредоточить огонь по той железной коробке, разнести ее в щепки. Не пробило. Эти цельнометаллические ядра, попадая в броню из специальной вольфрамовой стали, оставляют лишь неглубокие вмятины. Вы что, не ели? Используйте бронебойные снаряды. Ах да, у вас их нет. Тогда стреляйте ближе. Почему? Почему их пушки тоже оказались бракованными? И эта подвеска. Мастер Имо, выходи. Господин, Да, Главный шатер вражеской армии прямо впереди. попал. Там находится их командир и жрец. Отлично. Там наверняка самая мощная охрана. Подойдем вплотную, лицом к лицу, а потом выстрелим в упор. При таком выстреле в упор ствол пушки обязательно разорвет. Огромная ударная волна отправит меня и вражеский штаб на небеса. Это называется умереть вместе. Идеальный финал. Прощайте. Хотя дизайн господина был радикальным, мы установили на дуло пламегаситель дульный тормоз и клапан сброса высокого давления. А люди? Я собирался пожертвовать всем. Почему же я снова преуспел? Господин, система управления противника парализована. Они начали отступать в панике. Мы победили. Какая к черту победа? Я же еще не умер. За идеал. Вперед. Будь осторожен. О любом движении немедленно доложите мне. Есть.
Защищайте главный стяг. Быстрее сюда. Здесь нужна помощь. Господин, посмотрите назад. Там беспорядок. Это знамя. Я не могу позволить ей умереть. Умин, разворачивайся. Господин. Я сказал, разворачивайся. Вэйюцзи, привари клапан. На максимальной мощности, пока не сдохнет. Я хочу, чтобы этот двигатель сгорел. Солдаты Великой Цань впереди. Все прочь с дороги. Кто встанет на пути, умрет. Нацельтесь на этих ублюдков в черном. Цель захвачена. Расстояние 800 метров. Фугасный снаряд заряжен. Сейчас же. Су. Увидимся в следующей жизни.
Какая рука только что направила на нее пистолет? Оставь здесь свою жизнь. Суцин, как ты? Ты ранен. Со мной все в порядке, Ваше Величество. Просто немного укачало. Ты лжец. Ты ведь шел на верную смерть. Почему ты вернулся? Почему ты сделал это ради меня? Потому что я вдруг понял, что в аду нет Вашего Величества. Там слишком холодно, а я боюсь холода. Мы сдаемся. Мы сдаемся. Это кара Божья. Восток под защитой богов. Да здравствует Великая Цань. Да здравствует господин Су. Финальная битва окончена. Результат проверки. Хозяин не мертв. Задание провалено. Провалено так провалено. В этом мире быть богачом тоже неплохо. Однако обнаружено, что значение репутации хозяина пробило верхний предел, достигнув уровня «Учитель всех времен, пересоздавший мироздание». Активирован скрытый пункт прохождения. Когда влияние хозяина на других превышает границы жизни и смерти, система определяет, что хозяин завершил духовную нирвану. Поздравляем, хозяин. Канал возвращения открыт. Что? Что? Вы можете немедленно покинуть этот мир. Вернуться в 2026 год. Выплата вознаграждения наличными в размере 1 триллиона. Уже зачислены на счет в швейцарском банке. Монета воскрешения умножения 1. Бессмертное тело будет сохранено при возвращении в современность. Обратный отсчет 10 минут. Триллион. Бессмертие. Кондиционер, Wi-Fi. Телефон. Стоит только нажать эту кнопку, и я покину это чертово место, где нет нормального унитаза, антибиотиков и где башку могут отрубить по любому поводу. Я мечтал вернуться. Там мой дом. Там цивилизованный мир. Но если вечная жизнь будет стоить того, чтобы забыть тебя, я предпочту прожить короче. В современном мире я, Сучинге, офисный планктон, бегающий за ипотекой и KPI. Даже если у меня будет триллион, я буду лишь богатым, одиноким призраком. В Великой Цань. Я, Су справедливый, я, Су бессмертный, я их. Семья. Хозяин, вечная жизнь – это высшая мечта человечества. Из-за разной скорости течения времени в 2 мирах, после вашего ухода временная линия Великой Цань для вас мгновенно остановится. Вы действительно хотите отказаться? Если вечная жизнь означает наблюдать, как они превращаются в холодные буквы в учебнике истории, то эта вечная жизнь – самое злобное проклятие.
Суцин, что с тобой? Почему твои руки такие холодные? Не уходи. Я приказываю тебе не уходить. Это что, вестники смерти пришли? Я их всех зарублю. Поскольку я слишком принципиален, я решил нарушить договор. Триллион и вечная жизнь. Я не уйду. Ваше Величество. Я здесь. Я здесь. Только что мне приснился сон. Мне приснилось, что кто-то предлагал мне триллион лянов серебра и вечную жизнь, умоляя меня покинуть Ваше Величество. И ты согласился. Я отказался. Потому что я понял, что этот триллион лянов серебра не купит даже одного апельсина, очищенного Вашим Величеством. Прощай, 2026. Здравствуй, Великая Цань. С сегодняшнего дня я больше не ищу смерти. Я поведу эту глупую женщину и этих милых древних людей, чтобы увидеть настоящие звездные моря.